А мы тут, знаете, все плюшками балуемся. 28 июля винтаж бандит будет выдавать свои пули. Приходите все, мы здесь рулим. Качнем, покурим, качнем в натуре. Натурпродукт будет самый охуенный звук. Вася только тут будет подтягивать из своей жопы. 28 июля. ЗП люди леса здесь имеют вес, но на ютубе не особо любят рисовать свой фейс. Хип-хоп болезнь атаковала головы. А такова тут тема в хайкове хип-хопом избалованы. Из баллона распрыскан спрей. Стены снова окрашивают наши теги. Берегите рейтинги, это не про нас. Июль 28-го винтаж, бандиты бас. Это Бруно.